Так, всем привет. Подсказочка была у нас по поводу Ford Focus C-Max. При замене стартера нужно было ввести пин-код. Вот. Человек в комментариях написал, что нужно снять коленвал, и говорит, на коленвале есть пин-код. Ну вот я пин-кода не вижу, вижу здесь штрих-код. Ну, QR-код, я так понимаю, нужно как-то его сканировать и потом ввести уже для того, чтобы машину завести. Я так понял. Если нет, то поправьте там в комментариях.